Siz beni patronum olarak kıskandığınıza emin misiniz? Hayır, seni her zerremle kıskanıyorum. Nilüfer'e bundan böyle yaklaşmıyorsun, anladın mı? Almayı çok istediğin numaranı kaybetmeye değer mi? Değer! Benden haz etmediğini biliyorum. Beni duygusuz, duyarsız bir adam olarak gördüğünü biliyorum. Beni... Здравствуйте, мои дорогие подписчики! Добро пожаловать на наш канал! Не забудьте подписаться, чтобы получать уведомления о новых видео. Что произойдет, когда Каан влюбится в Нилюфер и попытается сблизиться с ней на работе? Что произойдет, когда Каан скажет Нилюфер, что ревнует ее к своей начальнице? Не получит ли Каан желаемую пристань для яхты из-за своей любви к Нилюфер? Решит ли Каан выразить свои чувства, ревнуя Нилюфер? Ответит ли Нилюфер взаимностью, когда Каан откроет ей свое сердце? Как отреагирует Каан, когда Нилюфер поцелует его, пока Каан пытается выразить свои чувства? Начало ли это большого романа? Что сделает Гамзе, когда узнает об интересе и любви Каана к Нилюфер? Расскажет ли Нилюфер о своей работе на Севиль и обо всем, что она сделала за спиной Каана? Что скажет Каан, когда узнает, что Нилюфер работает на Севиль? Как изменится баланс сил после того, как Каан и Нилюфер сблизятся в отеле? Каан столкнется с неожиданной сценой на престижном мероприятии, которое он посетит вместе с Нилюфер для заключения важной деловой сделки. Интерес богатого и влиятельного бизнесмена к Нилюфер начинается с невинного, вежливого разговора, но быстро перерастает в чрезмерно провокационные взгляды и тревожные намеки. Нилюфер будет встревожена этой ситуацией, но она попытается разрядить обстановку, не поступаясь своим профессионализмом. Однако Каан не сможет сдержать свою ревность. Это сцена, которая станет испытанием не только деловой, но и эмоциональной стороны сделки, напрягает лицо Каана, его взгляд становится ледяным, и он тайно захочет заставить мужчину замолчать. Каан поймет, как неловко Нилюфер от такого внимания, но все же почувствует необходимость принять его. Серьезность ситуации станет очевидной во взгляде Нилюфер, и Каан сделает то, чего никогда бы не сделал, поддастся эмоциям. После этого инцидента Каан, хотя и не может открыто выразить свои чувства Нилюфер, косвенно признается, что ревнует ее к ней как к начальнице. Однако это заявление будет явным выражением эмоционального стресса в глазах Нилюфер. Нилюфер будет ошеломлена этим заявлением, поскольку она тоже поймет, что Каан не просто работодатель, он нечто гораздо большее. Это заявление сделает едва заметное притяжение между ними очевидным. После этого заявления Каан попытается отстраниться, но смягчение, которое он почувствует во взгляде Нилюфер, остановит его. С этого момента роли поменяются, Каан предпочтет выражать свои эмоции, а не контролировать их. Тендер на строительство яхтенного терминала, крупный бизнес-проект, станет для Каана долгожданной победной целью. Однако то, что Нилюфер говорила о нем, теперь будет настолько серьезным, что смягчит его агрессивный подход к этому тендеру. Стремясь выиграть этот тендер, Каан не сможет терпеть зрительный контакт или двусмысленные замечания в ее адрес. Его эмоции начнут брать верх над работой. Каан сделает то, чего никогда раньше не делал, он упустит деловую возможность ради личных чувств. Однако он воспримет это не как потерю, а как добровольный выбор. Быть рядом с Нилюфер, защищать ее и избегать необходимости быть отвлеченным кем-либо из их компании теперь станут его главными приоритетами. После этого периода ревности Каан решит открыто выразить чувства, которые он больше не может сдерживать. Его признание, начинающееся со слов «Нилюфер, ты мне не безразлична», постепенно превратится в признание «У меня есть к тебе чувства». Это признание будет подобно весеннему солнцу, растопляющему лед в сердце Нилюфер. Она тоже долго ждала этого момента, сдерживаясь лишь для уверенности. После признания Каана в любви Нилюфер решит выплеснуть все те сложные чувства, которые она сдерживала. И когда этот момент наступит, она прервет слова Каана и внезапно захочет поцеловать его. Каан на мгновение замрет перед неожиданным поцелуем Нилюфер. Это будет шаг, выходящий за рамки его контроля, продиктованный исключительно эмоциями. Но затем его взгляд смягчится, он улыбнется и ответит.
Эта сцена ознаменует начало периода, когда эмоциональные стены между ними окончательно рухнут и чувства, подавляемые годами, наконец-то выйдут наружу. С этого момента начнется великая любовь. Молчаливое притяжение, глубина их взглядов, потребность друг в друге наконец выйдут на поверхность. Нилюфер и Каан больше не будут просто коллегами, но любовниками, чьи сердца соприкоснутся. Однако эта любовь будет беспокоить многих, особенно Гамзе. В тот момент, когда Гамзе осознает интерес Каана к Нилюфер, ее охватит ревность. Она будет опустошена, особенно когда увидит, что Каан выбрал Нилюфер, несмотря на то, что снял с нее повязки и сохранил ее фальшивую травму. В этой ситуации Гамзе выведет свои прежние манипуляции на новый уровень, придумывая различные схемы, чтобы отдалить Нилюфер от Каана. Но на этот раз ни одна из них не сработает. Каан решит последовать своим чувствам. Однако Нилюфер почувствует, что после всех этих событий ей нечего скрывать. Она открыто расскажет Каану, что раньше работала на Севиль-Ханем и получала информацию по ее поручениям, но со временем ее взгляды и сердце изменились. Это откровение поначалу ранит сердце Каана. Однако готовность Нилюфер к этому разговору и ее желание оставить все позади вселят в него огромное доверие. Услышав это признание, Каан, вместо того, чтобы отвернуться от Нилюфер, решит оставить прошлое и сосредоточиться на будущем. Эта близкая связь Каана и Нилюфер нарушит баланс сил в отеле. Те, кто раньше считал Нилюфер всего лишь служащей, теперь поймут, что она может влиять на принятие решений. Среди персонала поползут слухи, ревность усилится, уход Севиль создаст вакуум власти, а тихое восхождение Нилюфер взволнует всех. Однако Каан проигнорирует все эти слухи и решительно встанет на сторону Нилюфер. Потому что теперь он испытает волнение от построения не просто любовной связи, а совместной жизни. Итак, в истории откроется новая глава. В этой главе будут честность, а не тайны, чувства, а не игры, а искренние переживания. Когда Каан и Нилюфер решат пойти по одному пути, они переосмыслят не только друг друга, но и свои роли в жизни. Эта великая любовь станет наградой за смелое проявление изначально скрытых чувств. А пока мы завершаем очередной анализ. Вы можете поделиться своим ценным мнением в комментариях. Не забудьте подписаться и включить уведомления, чтобы не пропустить новые видео. Увидимся в следующем видео. Берегите себя. До свидания.